Всем привет, ребята, с вами Роман. Как вы уже поняли, по названию этого ролика мы будем оценивать сирены стран от 1 до 10. Ну, погнали! Если вы не знаете... Греция. Это восстание машин. 8 из 10. Звучит мило, Япония. Япония 2. 3 из 10. Не очень страшно. Не очень страшно. 3 из 10. Франция. Хватит материться. 0 из 10. 5 из 10. Америка. Меня это начинает пугать. Италия. Шутки в сторону, это меня чуть-чуть пугает. 6 из 10. Польша. 0 из 10. Полицейские какие-то приехали. Польша 1939. 10 из 10. Тавайн 5 из 10. Страшно, но не страшно. Австралия 5 из 10. То же самое. Испания 5 из 10. Похоже на рингтон. Почему музыка на фоне? Южная Корея 0 из 10. Серьезно? Иран 2 из 5. Как будто на машине еду. Филиппины 4 из 10. Грузовик едет назад. Швеция. Бип. Бип. 1 из 10. Бип. Великобритания. 3 из 10. У айфона, кстати, такой же звук. Так дальше. Норвегия. 8 из 10. Блин. Германия. Музыка не хуже, чем у Италии. Мексика 0 из 10. Канада 9 из 10. Паник. Странная сирена. Так. Китай. Меня что-то пугает. 9 из 10. Россия 5 из 10. Какой-то слон. Чехия 3 из 10. Похоже на сирену США. Но только слишком кисло.